Некачественные подшипники навредили военно-транспортной авиации РФ. Государственный оборонный заказ провален. Подписан контракт между Авиастаром, это завод в Ульяновске, который выпускает эти самолеты, и Минобороны о том, что они должны поставить там 39 машин. Речь идет о модернизации советских тяжелых самолетов ИЛ-76, которые находятся непосредственно на вооружении военно-космических сил России. Он перевозит все, что можно перевозить в военных целях. Он перевозит китайскую комплектацию из Китая Дальнего Востока в центральную часть России. Он перевозит комплектацию керанским дронам и сами дроны. Он перевозит то, в чем возникает необходимость при производстве всех, всей ракетной техники. Ну, то есть основной логистический элемент, других у них нет. Предприятие АвиаСтар, которое, собственно, и отвечает за модернизацию грузовых илов 40-тонников, приняло на баланс подшипники в составе колес неизвестного происхождения и по поддельным документам. В результате санкций очевидно не смогли найти подшипники соответствующего класса точности и сунули подшипники, которые смогли найти. То, что класс точности определяет ну, качество работы этого подшипника, его прочность. А элементы шасси, у которых да, эти подшипники расположены, они очень нагружены, потому что э, самолет тяжелый, перевозит 40 тонн груза или, там, может быть, даже некоторые модификации до 60 тонн груза в определенных ситуациях. В результате возникли проблемы с шасси, из строя вышли пять самолетов Ил-76. Это серьезный ущерб, это двухгодичный объем выпуска разрушен. Также для россиян ситуация еще усложняется и тем, что транспортной авиации фактически не на чем летать. Сейчас они докатывают ресурс старых машин. Когда-то был еще Руслан, но с 2004 года выпуск Русланов прекращен, поставка двигателей Д-18, которые делала украинская «Моторсич», прекращена, и поэтому все Русланы фактически стоят. В общем, в сверхдержаве с авиацией складывается весьма тупиковая ситуация. Есть как бы три основных направления и, соответственно, типажа самолетов. Э, тактическая авиация. К примеру, бомбардировщики СУ-34 и истребители СУ-35, которыми россияне бомбят линию боевого соприкосновения. И тогда они, в 14-16 годах э, была возможность выпускать их на уровне 18-20 машин в год. То сейчас выпускают по две машины каждого типа, иногда немножко больше, но в основном, в основном две. Это связано с тем, что Россия не может эти самолеты собирать, изготавливать, потому что вся комплектация, вся радиоэлектроника, вся э, импортного производства. Одним словом, западные санкции в действии, даже дружественный Китай не в силах помочь. Что у них происходит со стратегической авиацией? то фактически там 50-70-летние самолеты Ту-95 МС и очень сложные в эксплуатации, очень сложные в полете машины Ту-160, это фактически все, что осталось от российской стратегической авиации. Ту-95 уже с 90-х годов прекращен выпуск, Ту-160 выпуск был остановлен. Можно сказать, что на этом вся история со стратегической авиацией в РФ заканчивается. Россия технологически осталась на уровне советских разработок. Нового ничего они не принесли. Конструкторские бюро, которые существовали ранее, там Микояна Игоревича, там Яковлевское бюро, Туполевское бюро, ничего этого нет. Какие-либо попытки импортозамещения авиакомплектующих никаких результатов не дают. Россия постепенно остается без самолетов. Куда не кинет взгляд в, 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 на российскую авиацию, то ли военную, то ли гражданскую, там ничего хорошего, ничего перспективного нет и не предвидится. Нет никаких предпосылок для того, чтобы там произошел какой-то технологический рывок и появились там какие-то совершенно новые уникальные разработки.